Месяц назад у нас были ветра сильнейшие. А слово совсем даже вот это вот грузило не помогло в виде инструмента и вот этой всей шелухи, что здесь находится. Стоял ровно вот здесь. Вот тут вот стоял. Здесь у нас разгонная полоса такая очень большая для ветра. Вот ветер всего дул, аж подкинуло, упало. Причем рядом с стойкой, кстати, что повезло. Стойку не сломало, только порвало тент. Слушай, смотри, тут даже этот, вот первая перекладина, да? Чисто в центр попала, кстати, вот. Ну, ущерб неприятненький, конечно, но все же в середину попала, хоть доски не переломала, и то ладно. Сколько я, часа 3, наверное, вот эту дугу делал для вьюна. Бочка на месте осталась. Замечательно. Но она маленько сместилась тут сантимов на 5, а так она на месте. Не отлетела, не погнулась. Хорошо, что снег был. Если бы снега не было, по-любому загнуло бы все здесь. Просто кусочек тента вырезать. И вот как раз вот этот вот промежуток перекрыть. Разбирал инвентарь. Вот нашлось вот чудо пушистое в количестве 3 штук. Гусениц. Прикольно. Четкая дырка получилась. Сюда вот такой квадрат вырезать. Маленько выпрямить. Слушай, а выпрямить ее не так уж и просто. Арматура хорошая. Ну, как будто ничего и не бывало.